Всем привет! Это Тасакуса Систерс! И сегодня мы поговорим об одной из самых неординарных личностей эпохи Эда, поэтессе Хара Сайхин. Ее жизнь и карьера являются одним из доказательств того, что с положением женщин в эпоху японского сёгуната все было гораздо интереснее, чем принято думать. Поехали? Поехали! Ей! Ей! Хара Сайхин, поэтесса позднего периода Эда, стала известна благодаря тому, что носила мужскую одежду и самурайский меч. Девушка родилась в 1798 году в семье Хара Кодокуро, ученого-конфуцианца, который служил в области Акидзуки в Чикузен. Ее родной город располагался на юге Японии, что в значительной степени повлияло на ее дальнейшую жизнь и воспитание. Старший и младшие братья Мичи, такое у нее было домашнее имя, были болезненными и неспособными к учению, поэтому отец решил обучить ее всем премудростям, дав девушке отличное образование в области китайской классики, поэзии и каллиграфии. Девочка периодически выступала вместе со своим отцом на различных поэтических турнирах и собраниях. Она писала стихи в жанре кайши, то есть классической китайской поэзии. В возрасте 25 лет Хара Сайхин решила отправиться в Эдо и начала жить самостоятельно. Узнав об этом решении, отец написал ей стихотворение, в котором просил не возвращаться домой, пока она не станет знаменитой и успешной. Согласитесь, для эпохи Эда, когда от женщины ожидалась максимальная покорность, забота о членах семьи и самым большим подвигом являлось материнство, подобные слова были, более чем необычными. Уехав в Эдо, в следующий раз Хара вернулась домой только когда отец был смертельно болен, для того, чтобы проводить его в последний путь. После похорон она сразу же вернулась обратно в столицу, не оставаясь дома. Она хотела забрать с собой мать, однако правительство области Акидзуки не разрешило сделать ей этого из-за ее весьма нетрадиционного для девушки самурайской семьи поведения. Она носила мужскую одежду, была прекрасной фехтовальщицей, а также носила самурайский меч. Кроме того, всем было известна ее любовь к кварталам развлечений и особенно к выпивке. Мужчины в это даже шутили, что никто не может перепить Хару Сайхин. А сама она говорила, что в том, что касается выпивки, она прямо как мальчишка. Кажется, что мужская одежда ей подходила как по внешнему виду, так и по образу жизни. Кроме того, в этой одежде было легко передвигаться, и именно это качество Сайхин так ценила. Ее стихотворения часто носят отпечаток этой самой веселой жизни в квартале развлечений. Саке – это лишь человек и глоток, много денег не стоит. Выпив чарку-другую, сочиняю хмельная стихи. Вот такие стихи писала Хара Сайхин. Свободное время женщина посвящала путешествиям, останавливаясь в домах знаменитостей, посещая особняки древних кланов и описывала в своих стихотворных произведениях жизнь в этой среде. В течение 20 лет после этого Сайхин жила в столице, общаясь со всеми видными поэтами своего времени и обмениваясь с ними стихами, и даже выпустила собственный дневник, который назывался Юкара Никки. Всю жизнь она мечтала издать сборник стихотворений своего отца, но, к сожалению, так и не успела сделать этого. Однако два сборника ее собственных стихотворений были выпущены при жизни поэтессы. После того, как мать Сайхин заболела, ей пришлось вернуться в родные края, чтобы ухаживать за ней. А также она открыла частную школу и учила детей. О биографии Хары Сайхин, к сожалению, практически никто не знает. В родном городе она забыта. В 2019 году Кикуэ Катани выпустила 600-страничную биографию Сайхин, однако она, к сожалению, не пользовалась особой популярностью. Также можно найти мангу Рейко Маруто об этой японской поэтессе. Когда мы нашли биографию Хара Сайхин, мы были удивлены ее смелостью и желанием следовать своему пути, несмотря на строгость и жесткость японского общества эпохи Эда. Также мы, кстати говоря, были очень удивлены тому, что окружающие принимали ее такой, какая она есть. Каждая подобная история помогает лучше раскрывать настоящее лицо женщин прошлого. И поделитесь, пожалуйста, с нами в комментариях, что вы думаете об этой истории и биографии каких женщин вдохновляют и восхищают именно вас. Ну и, конечно, ставьте нам лайки. Подписывайтесь на канал. Если вам понравилось это видео, оставляйте внизу обязательно комментарии. На этом все. С вами были Асакуса Систерс. Пока-пока! Пока-пока. Бай-бай. Бай-бай.